Оторвало шатун. Сняли головку. С шатуна коренной, да? Шатунный. Обыскал все, нет. Это, кстати, масло. Это вот это масло. То, что в картере. Что-то там стучало, говорит. Это гайка. Это гайка. Это вкладыш. Это вкладыш. Стружка металлическая. Коренного нету. Ну, реально, вот это что, масло? Это не грол. Так. Вот он оторвало. Вон он коренной. Спрятался, да? Видно, нет? Вот он. Прикольно, да? Как он туда